Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу Миколаїв. Ви дивитесь програму Гаряча лінія. У студії працює журналіст Олександр Молодцов. Сьогодні гість нашої студії керівник Миколаївської обласної організації партії Батьківщина Михайло Соколов. Ми будемо говорити про питання виборчі і передвиборчі. Доброго вечора. Добрий вечір, Олександр. Дякую за приглашення. Добрий вечір, телезрителі. Отож, у мене буде перше питання. Фактично через тиждень відбуваються вибори до місцевих рад. З яким настроєм ви та ваша політична сила йдете на ці вибори? Що ви можете запропонувати нового, оригінального, і які, як ви оцінюєте шанси ваші? Прохи. Спасибо, Олександр. Не хочу говорить о рейтингах, которые показывают топовую позицию Батьковщины. Я считаю, что лучший рейтинг это простые выборы, это когда граждане могут сами, как говорится, принять решение, какая политическая сила больше им подходит. Но я считаю, что последние исторические события, которые в Украине за 2014-2015 год произошли, они наконец-то дали шанс и они наконец-то показали, что рыба не только гниет с головы, но ее нужно и чистить с хвоста. Поэтому я считаю, что выборы, которые состоятся 25 октября, это уникальный шанс в демократический способ произвести перезагрузку всех органов власти местного самоуправления. Районных, городских, областного совета. Тем более в связи с наступившей наконец-то децентрализацией которая так нужна нашей стране. И мы идем мощной командой. У нас в каждом районе выдвинуты кандидаты на районные головы, в каждом районе выдвинуты кандидаты в районные советы. Это порядочные, прекрасные, компетентные, образованные люди. Ну и, конечно же, в городской совет и в областные рады в областную раду, мы выдвинули достойных кандидатов. Расскажите, пожалуйста, вот, нещодавно відбувся областный форум «Розвиток Миколаевщины», на котором представители Всіх галузей актуальних для Миколаївщини розглядали розвиток зрештою та проблемні питання. От як ви бачите галузі Миколаївщини, які потребують, не хочу казати, реформування, але нового підходу. Це, наприклад, і сільське господарство, і бізнес. От кажуть, десь ми не допрацьовуємо в цьому плані. От як ви бачите цю ситуацію? Олександр, спасибо. Ми дійсно літом об'явили серед учених, серед керівників підприємств, серед общественних дітей. То, что мы хотели бы разработать план развития области, назвали мы этот план ⁇ Розвиток Миколаевщины ⁇ мы хотели понять, что могут принести нам новые советы, чего мы можем добиться в новых советах. И 1 числа действительно это был очень успешный, мощный форум, в котором... Руководители по направлениям, специалисты по, отрастям, по отраслям сельского хозяйства, инфраструктуры, свободы слова, развития промышленности и многие другие, медицина, здравоохранение, образование и так далее, и так далее, изложили свое видение, каким образом наконец-то должна развиваться наша Николаевская область. Мы взяли его за основу. Я думаю, это будет фундаментом для коалиции в областном, в городских и в районных советах для демократических сил. И основные принципы очень интересные, простые, понятные. И самое главное, полномочий для местных органов самоуправления достаточно для их реализации. Поэтому в этот форум прошёл успешно. Это фактически план развития области, который, я думаю, мы реалізуємо за ближайші п'ять лет. Вот ви торкнулись питання децентралізації. Ми вже трохи заб... забігаємо наперед. Наскільки це дійсно буде вагомий інструмент для контролю власних ресурсів для громади, чи всі зможуть ним користуватися, як ви гадаєте? Олександр, посудіть і самі. в нашій області є Николаївський глиназземний завод. Є Машпроект. Есть заводы, которые продолжают обслуживать кораблестроительную отрасль, к сожалению, не строить суда, как это было раньше. Есть мощное сельское хозяйство, которое выращивает с гектара больше, чем в любой другой области, зерна, кукурузы и прочих зерновых. И платят с этого большие налоги. Все эти налоги уходят в Киев и не возвращаются к нам в Николаевскую область. Так вот, децентрализация... В первую очередь носит экономический характер. Децентрализация ⁇ это очень правильная идея демократических сил сделать так, чтобы местные органы самоуправления сами распоряжались своими налогами. В нашей области собираются миллиарды, и за счет миллиардов, которые платятся у нас нашими налогоплательщиками, к большому сожалению, развиваются Киев, города, Евро 2012 за 70 миллиардов наших с вами средств отпраздновали футбольные какие-то события, которых нас никак не касаются и так далее. И сегодня особенно важно перезагрузить местную власть, особенно важно создать вертикаль между областными советами, городскими, районными, для того, чтобы помогать и датировать э, важные программы развития, освещения улиц, обеспечение прекращения поборов в школах. Это же недофинансирование элементарное. Мы должны в бюджете заложить, например, и не забыть о том, чтобы в классах было тепло, о том, чтобы все учебники были приобретены за наш с вами бюджетный счет, а не из кармана родителей, многие из которых не в состоянии позволить. Для того, чтобы в медицинских учреждениях прекратились поборы. Потому что у нас в бюджете предусмотрено содержание зданий больниц, содержание врачей и оплата им заработной платы. Но, к сожалению, недофинансирование медикаментов. Поэтому люди вынуждены за последние свои средства и сбережения после посещения врача идти в аптеку. А это не должно происходить. И благодаря децентрализации, благодаря, я очень надеюсь, что у нас кабинет министра... Как говорится, не обманет и в этом вопросе, как пытаются обмануть ценой на газ и прочее, прочее другую информацию недостоверную предоставить, а на самом деле на наши плечи простых людей это переложить. Поэтому я считаю, что это шанс развития Николаевской области, децентрализация и закон об этом. Но все громады смогут быть вот такими вот экономично достатними, а где мы знаем, что есть среди громад і слабые гравці и есть сильные, фактично будет то, что сильные соседи берут на баланс более слабые громады. че все будут хотеть такого расклада? Как вы гадаете? Смотрите, мы с вами не должны путать закон о децентрализации и децентрализацию в государстве с административной реформой. Мы категорически против, и партия Батьковщина против административной реформы. Мы считаем, что это очередное заблуждение, очередной обман. Не может в Радевский район получить административный центр в Первомайске, куда и дороги нормальной нет, и ехать надо час на маршрутном сообщении. Точно так же не может Братский район вдруг войти в Первомайский. Это исторически созданные территориальные единицы. Но финансово помогать область, сотрудничать, особенно с удаленными районами, особенно с теми районами, где на душу населения налогов собирается меньше за счет того, что производства в этих районах нет, а только они являются сырьевым придатком в вопросе сельского хозяйства. Есть много случаев, когда, например, фермерские хозяйства зарегистрированы на одной территориальной единице в одном районе или городе, а фактически взяли землю в аренду в другом. И они не платят налоги совсем, кроме налога на землю, небольшая ставка у него в том районе, где произрастает и где основная субъект прибыли их не формируется. Поэтому я считаю, что взаимосвязь между областной и районными радами, утверждение программ методом голосования, демократических коалиций, которые, я уверен, будут у нас созданы в каждом районе в городе и в области, это очень важно. И область, собирая консолидированную сумму налогов, будет выполнять функцию регулятора развития Ведроджине села, развитие каждого из районов, восстановление дорог, решение вопросов здравоохранения, прекращение поборов в государственных учреждениях, таких как медицинские и учебные. Это все мы можем решить благодаря правильному финансированию из нашего бюджета, который теперь в области станет гораздо больше, потому что мы в Киев перестанем отдавать эти средства. Скажіть, будь ласка, от ви торкнулися питання дороги. Це для наших громад ті, що в глибинці, я не помилюся, якщо скажу, одне з найбільш актуальних питань. Якщо децентралізація матиме під собою і фінансове підґрунтя, то це побоюються люди, що все ж таки доведеться з власного і кишені ремонтувати шляхи. Як в такому випадку буде співвідношення столична влада і місцева влада? Смотрите по дорогам. Атві на цей вопрос. Питання... В Европе, например, ассоциирование, с которой мы подписали и надеемся, что будет ратифицировано до конца года всеми странами Европейского союза, местные органы самоуправления, а это то же самое, что наши Облрады, что наши Райрады, городские советы, введено в XII веке. В Магдебурге собрались Магдебург, правители европейцы и решили что вопросы дорог, вопросы образования, вопросы медицины должны решаться внутри местных органов власти. И это магдебургское право, как вы правильно сказали, оно дало полномочия собирать налоги и самим распоряжаться. Только я не могу понять, почему у нас в Украине, в Николаевской области, мы собираем налоги, отдаем их в Киев, и они там остаются. Поэтому э, те суммы миллиардов гривен, которые из Николаевской области уходят в центральный бюджет, э, налог на акциз, налог на добавленную стоимость, налог на прибыль, значительная часть э, налога на землю, значительная часть подоходного налога, они не остаются в области. Областные районы и городские советы ими до сегодняшнего дня не распоряжались. Но если эти суммы останутся у нас, поверьте, нам хватит и на дороге. И на школы, и на обеспечение медикаментами больниц, если будут порядочные люди, если будет демократическая прозрачная власть. Если, как вы про форум задали вопрос, я не успел вам сказать о том, что мы с нашими европейскими партнерами подписали соглашение о прозрачной формировании электронного такого продукта ⁇ Прозрачная область, прозрачный город ⁇ для того, чтобы все жители города и области видели, как наполняется бюджет как он тратится. Видели до того, как средства будут потрачены, на что мы планируем закупки. Я во Врадевском районе, например, столкнулся с тем, что местная власть закупала трубу водоносную и по 40 гривен, и по 60 гривен. Нашел ее в интернете по 23. Специально закупил там для нескольких улиц эту трубу вместе с меценатами, со спонсорами. Точно такая же, с этим же сертификатом, пищевая прекрасная труба, вдумайтесь, стоит в три раза дешевле. Если у нас будет прозрачная, открытая электронная система, которая сейчас устанавливается в Одессе, которая сейчас устанавливается во Львове, возможно это будет? Нет. Будет нести ответственность тот, кто хочет на завышение цен? Он даже не сможет это сделать. А если сделает, будет нести ответственность. система даже закупивали, насколько я разумею. Смотрите, это система, в которой могут храниться наши с вами и пенсионеров, в том числе и всех жителей Николаевской области, истории болезней в электронном виде. Это система, которая позволит нам пользоваться общественным транспортом. Это система, которая позволит пенсионерам пользоваться общественным транспортом бесплатно, не входя на высоких тонах противоречия с водителями. Эта система позволит нам видеть наш общий с вами кошелек, который называется бюджет, и видеть, каким образом и кто им распоряжается и как влияет на это. Эта система позволит многое. Так живут цивилизованные страны. Даже правительство сегодняшнее, Кабинет Министров, когда помните при министре экономики было создан такое специальное подразделение о создании электронного правительства, угу. не захотели чрезмерной прозрачности почему-то. Но эти же представители Европейской Украинской ассоциации предлагают сейчас в областях и в городах это внедрять. И мы их пригласили: я уверен, что мы будем одной из первой области. Вы увидите, какой это даст толчок развития, в том числе малому и среднему предпринимательству, которые смогут на более качественном уровне. Рішають целый ряд вопросов в області, давайте трохи зміним тональність нашої бесіди. Зараз в місті фактично розпочався, але в деяких будинках ще розпочинається опалювальний сезон. Як ви вважаєте, як представник політичної сили батьківщина? Ситуація з тарифами, де вони завищені, чи вони економічно обґрунтовані, і як середній виборець громадянин? Может платить по таким ценам? Я считаю, что обсуждение в привязке к выборам это не совсем правильно. Что касается тарифов, это какая-то беда, которая затянулась. Мы с моими коллегами, например, в одном из хрущевских домов, которые в Николаеве в центре mm -hmm. стоят, ради эксперимента установили тепловой счетчик на потребление тепла из котельной. А у нас из двух тысяч домов ровно тысяча подключены без счетчиков. Установили счетчик. Как вы думаете, в квартире при том же количестве тепла меньше или больше нужно теперь платить? В этой квартире, где счетчик был установлен в прошлом отопительном сезоне? Напевно, меньше, но лечильник это всего на все прибор обсягу. Прибор... Но это не только прибор учета, это прибор учета финансов в том числе. Платить пришлось в 3,6 раза меньше. Потому что норма расхода калорий на метр квадратной квартиры оказывается у нас в Николаеве минимум в три раза завышена. Причем не только теми людьми, которые сегодня управляют в городе и не задумываются об этом, а и предшественниками за последние 20 лет. Оказывается, норма начисления тепла, в том числе в Николаеве, взята из Якутии. Представьте себе. Вы теперь объясните. Ну, в Якутии, наверное, снег только в июне сходит. Вы теперь представьте себе, если мы по такому завышенному тарифу всю жизнь платили коэффициенту, куда уходили эти деньги? Я теперь понимаю, откуда брались иномарки в Теплоэнерго, откуда у них баснословные закупки по непонятным ценам и так далее и так далее. Это первый вопрос, который местные органы самоуправления должны пересмотреть нормы начисления э, калорий. Есть вторая проблема. Мы в Украине добываем порядка 19 миллиардов кубометров газа. Примерно такую же цифру от 18 до 19 миллиардов мы с вами в наших квартирах, если есть у нас газовые котлы. Мы с вами в наших с вами домах и квартирах, если подключены к центральному отоплению, сжигаем в период зимний для того, чтобы отопить свои квартиры. Этот газ никогда не стоил дороже одной тысячи гривен за тысячу кубометров. Почему-то Арсений Петрович Яценюк или его правительство решили 7800 гривен сделать цену на этот газ. Мы начали разбираться в тарифе. Оказалось, что там сидят бешеные накладные расходы на Ак нафтогаза. 70% тарифа составляют. И он уже давно собирается реформовать. Оказалось о том, что мы с вами Кроме НДС, -а, подоходного налога, налога на прибыль, налога на землю, тех скважин, которые добывают газ, еще платим такой замаскированный налог, так называемую рентную плату. 70% на наши с вами плечи, плечи простых жителей, ложится накладных расходов. Поэтому Юлия Владимировна Тимошенко и Батькивщина вынуждены были... В Верховной Раде экстренным порядком вынести, во-первых, создать Темчасовую сличу комиссию. Установили, что цена значительно завышена. Внесли постановление и в первом чтении его проголосовали о том, что цена должна быть максимум 2800 гривен. Мало того, если рентную плату понизить, и эта цена может быть ниже. Кстати, и понизил два месяца назад рентную плату на газ. До 29%, но не для граждан Украины, а для предприятий, которые принадлежат олигархам. Вдумайтесь, какая бесчеловечная политика со стороны Кабмина Вы проходит. Видите, Я уверен, что местные органы самоуправления не позволят в новых составах, таким образом центральной власти, э, крутить руки и, и веревки вить из народа Украины. Я уверен, что мы не позволим это сделать». Давайте поговоримо про землю. Як ваша політична сила ставиться до впровадження ринку землі в Україні, він потрібен чи передчасно? Ваші думки, ви знаєте, з однієї сторони ринок землі нужен. Я сталкуюся з многими людьми, які получили землю в наследство от бабушки, бабусі, дідусь, мамы, які раніше працювали в колхозах э, в качестве приватизації пай на землю. Мы сталкиваемся с многими людьми, которые просто переехали в город, сдали землю в аренду, и они оторвались от нее, они ее не обрабатывают сами. Но есть вторая проблема. Если мы просто объявим рынок земли и дадим возможность людям по рыночным ценам продать эти паи, мы можем столкнуться с такой проблемой, как Аргентина. Сегодня Аргентина выращивает прекрасный урожай, как и Украина. Только колючей проволокой ограждены э те территории, на которых выращивается подсолнечник, кукуруза, зерно. И бывают такие моменты, когда в стране не хватает хлеба, не хватает урожая. Почему? Потому что транснациональные международные компании купили аргентинскую землю, выращивают на ней урожай, удобряют любыми химикатами, какие им только в голову приходят, и экспортируют за пределы Аргентины. Украина не должна оказаться в таком положении. У нас в Конституции написано, что земля е народным достоянием. И сегодня, когда приватизировали работникам колхозов по праву эту землю, она является в частных руках народа Украины. Поэтому мы считаем, если рынок земли вводить, то необходимо сделать следующим образом. Необходимо создать государственный земельный банк, определить цены, например, в Евросоюзе цена на гектар э, от 5 до 12 тысяч евро за гектар, в зависимости от урожайности, поливная или не поливная земля и так далее. Наши Николаевские земли в этом смысле лучше. Вы помните, что во времена Второй мировой войны только из Николаевской области фашистская Германия вагонами вывозила чернозем. Это говорит о том, что, наверное, наша земля лучше немецкой, и в которой такие цены в Германии. И я уверен, что если вдруг какие-то пайщики, хотят воспользоваться своим частным правом собственности на землю, они могут это сделать, но продать в государство, в государственный земельный банк по той цене, которая справедливая и рыночная, а не те подачки, которые сейчас платят, там я слышал 500 тысяч долларов за гектар, это не соответствует реальной стоимости того, что может вырастать каждый год на этой земле. Поэтому я уверен, что такой рынок земли, чтобы земля осталась достоянием України і собственності государства України он може бути. я за великим рахунком, чому запитав. Зрештою, для місцевих громад земля саме і буде тим ресурсом, з якого можна буде наповнювати місцеві бюджети в рамках децентралізації. Земля буде власністю громадян, які там мешкають? Зрештою це питання вже третє століття. А ну тобто? риторичке смотрите дело в тому, що в Україні. много категорий земель. Есть земли, например, под которыми, над которыми текут водоемы, реки, озера находятся. Есть земли автодорог, есть земли житловой забудовы, есть неудобы так называемые, есть земли товарного сельхозпроизводства. Их, кстати, две трети, они составляют более 40 миллионов гектар. Мы проживаем с вами, включая всю карту Украины, Конституционную карту Украины На 60 миллионах гектаров 42 миллиона, миллиона из них пахотных земель Это одна десятая всех пахотных земель планеты Мы можем кормить Гораздо больше граждан Чем проживают в Украине И к большому сожалению Те земли которые инвентаризовались Те которые приватизировались Как бывшие колхозные земли Они попали под инвентаризацию И они в кадастре На них есть документы а остальные 20 миллионов гектар, они практически не инвентаризованы. Поэтому очень удобно быть мэром города, очень удобно в мутной воде ловить рыбу, когда ты голова солочной Рады. У тебя реально нет инвентаризации. И ты правду говоришь, я не знаю сколько земли. Он не врет, он просто догадывается, что там у него гектарчик есть, там пустырек 10 гектаров, там 3. Но они не имеют документа об инвентаризации земель на которые государство или областная власть должны потратить средства, для того, чтобы мы понимали, из тех миллионов гектар, на которых мы проживаем, вся область проживает, реки протекают, дороги проходят, общественные учреждения стоят, жилье и так далее. Какая земля еще может нами в генеральном плане развития стратегическом области и населенных пунктов быть использована для привлечения инвестиций, быть использована в социальных целях? Быть использовано в целях спортивных, рекреации, но ну, это отдых, туризм и так далее, и так далее. Они пока не учтены. Мы за 23 года, к сожалению, очень сильно отстали от тех стран, с которыми вместе вышли из социалистического лагеря. Я имею в виду Чехословакия, бывшая, ныне Чехия и Словакия. Я имею в виду Польша, Восточная Германия, Румыния, Болгария и так далее. Там, кстати, пенсии уже давно от 500 евро, это более 12 тысяч гривен. Справедливости заради там меньшая экономика. Там, я хочу сказать, и если вы помните, в 90-е годы Польша была более бедным государством, чем Украина. Стартовые умовы не были Хотя и мы славяне, и они славяне. И у нас 40 миллионов, и у них 40 миллионов. И мы сельскохозяйственное государство, и они сельскохозяйственное государство. Как же они нас в этом соревновании опередили? А мы пока, к сожалению, отстаем, и сейчас на этих выборах у нас есть настоящий шанс перезагрузиться. Пойти вперед і прекращать падать вниз. Що происходит до сьогоднішнього дня? Дякуємо вам за змістовну бесіду. Давайте зараз поставимо крапку. Шановні глядачі. На цьому час програми гаряча лінія вичерпано. З вами був журналіст Олександр Молодцов. Мої запитання відповідав керівник Миколаївської обласної організації партії Батьківщина Михайло Соколов. Дякую вам за змістовну бесіду. До зустрічі в ефірі. Спасибо, до встречи. Приятно было.